Судебное заседание судебной коллегии Верховного суда Республики Абхазия объявлено продолженным. В выездном судебном заседании Федеральной службы госбезопасности подлежит рассмотрению уголовное дело в отношении подсудимых Чкаду Ирика Юрьевича, Ганба Беслана Тодоровича, Блаба Аслана Дауровича, Ахалая Дату и Демура Леватовича. Уважаемый помощник. Уважаемый суд, на судебное заседание явились государственные обвинители, заместитель генерального прокурора Республики Абхазия Тыркба Руслан Львович, начальник судебного управления Генеральной прокуратуры Республики Абхазия Амич Бадаур Федорович, адвокатка Билаенга Геноевна, представляющая интересы потерпевших Шамба Ливарса Михайловича и Шамба Хаджрата Ливарсовича, адвокат Чкаду Автандил Иванович, защищающий интересы подсудимых Ганба Беслана Тодоровича, Ахалая Дату Ливазовича, Ахалая Демура Ливазовича, адвоката Павла Тимур Дарелович, защищающий интересы подсудимого Блаба Аслана Дауровича, адвокат Сценарий Игорь Викторович, защищающий интересы подсудимого Ахалая Дату Ливазовича, адвокат Чакрян Сергей Барцумович, защищающий интересы подсудимого Чкаду Ирика Юрьевича. На судебное заседание под конвоем доставлены подсудимый Ахалая Дату Ливазович, Ахалая Демур Ливазович, Блаба Аслан Даурович. На судебное заседание доставлены подсудимые Ганба Беслан Тодорович, Чкаду Ирик Юрьевич. А также не явились на судебное заседание адвокат Таня Марина Георгиевна, защищающая интересы подсудимых Чкаду Ирика Юрьевича, Ганба Беслана Тодоровича и Блаба Аслана Дауровича, защитник Шенкау Эдуард Войкович, представляющий интересы подсудимых Ганба Беслана Тодоровича, Ахалая Дату Ливазовича. Вызваны свидетель Смур Тимур Раулевич, а также потерпевшие Гугушвили Шурена Лизбаровна, Таргуна Кавалиева Олеговна, Шамба Хаджрат Ливарсович, Шамба Рустам Рауфович, Шамба Ливарса Михайлович, Авис Башамир Ливазович, Радухина Майя Викторовна, Зарандио Тари Родович, Ежия Вадим Робертович, Узган Виола Константиновна, Дбар Руслан Константинович, Басаря Дата Сергеевич, Сава Джамал Григорьевич. От подсудимого Чкаду поступило на имя суда заявление о том, что он отказывается явиться на данное судебное заседание, однако согласен на проведение судебного заседания в его отсутствии, не связано с состоянием здоровья. Адвокат Таня в ходе телефонного разговора сообщила, что на судебное заседание не явится по семейным обстоятельствам. Свидетель СМР в ходе телефонного разговора сообщил, что на сегодняшний день также он находится на больничном, в связи с тем явиться у него не представляется возможным. Влада обеспеченной защитой, что дело было рассмотрено в отсутствии также и Ахалая Демура, отсутствует защитник Шенкау, отсутствует также подсудимый Ганба, обеспечен защитой в лице Чкаду Автандила Ивановича в связи с отсутствием Марины Георгиевны. Уважаемые участники процесса, далее вот еще имеется заявление от подсудимого Чкаду следующего содержания за подписью начальника СИЗО СПБ, начальника группы дежурных СИЗО СПБ, дежурного СИЗО СПБ, в котором обращается внимание на то, что составлен настоящий акт о том, что подсудимый Чкаду Ирик Юрьевич отказался присутствовать на судебном заседании, назначенном на 20 июня 2023 года, воспользовавшись своим правом. Сообщено заявление от подсудимого, поступившее на имя судьи подсудимого Чкаду Ирика Юрьевича, заявление следующего содержания. Я, Чкаду Ирик Юрьевич, отказываюсь явиться на судебное заседание, назначенное на 20 июня 2023 года, согласен на проведение судебного заседания в мое отсутствие, не связано с состоянием здоровья. Подпись Чкаду, число. Уважаемые участники, выразите свои отношения по поводу продолжения судебного заседания в отсутствии подсудимого Чкаду и адвоката Тани, защитника Шенгау. Вы не возражаете? Единогласно. Судебный вопрос не возражает. Считаем возможным. Все
Судебная коллегия, совещаясь на месте, определила продолжить судебное заседание в отсутствие адвоката Тани, защитника Шинкао и подсудимого Чкадо Эрика Юрьевича. Он как бы удален из зала суда до прения стола. Оглашается регламент судебного заседания. При входе и выходе судей все присутствующие в зале суда встают, участники судебного разбирательства, а также иные лица, присутствующие в зале суда, обращаются к суду со словами: «Уважаемый суд, а к суде ваша честь». Все участники судебного разбирательства обращаются к суду, делают заявление стоя. Отступление от этого правила может быть допущено только с разрешения председательствующего. В суде первой инстанции помощником судьи ведется протокол. Лица, присутствующие в судебном заседании, вправе вести аудиозапись и письменную запись, а проведение фотографирования и видеозаписи допускается только с разрешения председательствующего. При нарушении порядка в судебном заседании, неподчинении распоряжениям председательствующего, присутствующие в зале суда предупреждаются о недопустимости такого поведения, либо удаляются из зала суда, либо на них может быть наложено денежное взыскание в соответствии со статьями 116 и 117 Уголовно-процессуального кодекса Республики Абхазия. А при неподчинении государственного обвинителя и защитника распоряжению председательствующего слушание уголовного дела может быть отложено, и это лицо может быть заменено другим лицом. А при неподчинении подсудимого распоряжению председательствующего последний может быть удален до окончания прения сторон. Уважаемые участники, имеются ли, прежде чем продолжить судебное следствие, заявление и ходатайства? Нет. Да, пожалуйста, вам слово. Уважаемые коллеги, участники процесса, у нас имеется у адвокатов, представляющих интересы подсудимых, имеется заявление, совместное заявление об отводе всему составу суда. Если можно, разрешить. Да, пожалуйста. В коллегию Верховного суда Республики Абхазия по уголовным делам председательствующему судье Квицине. От адвокатов Чкадо, Снарина, Таня, Топагова, Чехрян в интересах подсудимых Ганба, Халая Демура, Халая Дато, Чкадо, Бламба. Заявление об отводе состава суда. В вашем производстве находится уголовное дело по факту тройного убийства на набережной Махаджира в городе Суку, имевшее место 22 ноября 2019 года. Адвокаты подсудимых по данному делу в соответствии со статьями 61-64 Уголовно-процессуального кодекса Республики Абхазия заявляют отвод всему составу судебной коллегии, рассматривающей данное уголовное дело, так как есть основания полагать, что суд косвенно заинтересован в исходе данного дела. Для установления истины по делу суд обязан всесторонне, полностью и объективно устанавливать обстоятельства, имеющие значение для объективного беспристрастного рассмотрения дела и вынесения законного решения по делу. Необъективность суда заключается в том, что заявленные ходатайства со стороны защиты суд необоснованно не удовлетворяет, ссылаясь на то, что при вынесении приговора судом будет дана юридическая оценка по заявленным ходатайствам. В ходатайствах защиты, где ставится вопрос о признании недопустимыми доказательств в соответствии со статьей 75 Уголовно-процессуального кодекса Республики Абхазия, суд обязан вынести мотивированное определение о допустимости либо недопустимости того-либо иного доказательства, а не ссылаться на принятие решения по данному ходатайству при вынесении итогового решения по делу. В заявленных ходатайствах защиты касательно допросов и депонирования ряда свидетелей, выполненных в нарушении норм процессуального законодательства, суд не установил нарушения, отказав в ходатайстве. При исследовании судом комплексной судебно-медицинской экспертизы в отношении подсудимого Ганба в судебном заседании были установлены явные грубейшие нарушения, допущенные при проведении предварительного расследования по данному делу, которые были изложены стороной защиты в ходатайствах о признании ее недопустимым доказательством и о назначении повторной комплексной судебно-медицинской экспертизы. Однако суд в очередной раз, отказав в удовлетворении заявленных ходатайств, проявил явное нежелание установления истины по делу. Это же подтверждается и отказом судебной коллегии на ходатайство защиты в допросе незаинтересованных экспертов судебно-экспертного учреждения ООО «Эксперт», приглашенных защитой,
из Российской Федерации. При таких обстоятельствах, руководствуясь статьями 61-64 Уголовно-процессуального кодекса Республики Абхазия, просим удовлетворить заявление об отводе составу судебной коллегии судьи Кициния, Кварчега и Мисоты. 20 июня, подписи. Ставится на ходатайство на обсуждение, с чем Чемпион вам слово и ваше мнение на ходатайство об отводе состава. Судья Молодая, Уважаемый суд, присутствующие, адвокатом Скнарином заявлен, как я понимаю, коллегиальный, да, состав суда на основании статей 61-65, а именно, что суд заинтересован в исходе дела тем или иным образом в связи с тем, что не удовлетворяются ходатайства защиты о признании тех или иных документов недопустимыми, а также иные ходатайства защиты. С данным ходатайством я не согласен в связи с тем, что основанием отвода в ходе судебного процесса, который продолжается уже второй год или большое длительное время, судебная коллегия неоднократно не удовлетворяла также ходатайства со стороны обвинения. Только на нескольких процессах, которых мы заявляли, на предыдущих процессах мы заявляли ходатайство, также коллегия была отклонена. Более того, в рамках заявленного ходатайства одно из ходатайств о признании недопустимым доказательством защиты было удовлетворено. Считаю, что суд соблюдает баланс между стороной защиты и стороной обвинения, не допускает каких-либо односторонних подходов к делу. То, что в ходатайстве было отказано, абсолютно не означает о том, что данное доказательство будет принято как доказательство в итоговом решении. В связи с этим я считаю, что никаких доказательств пристрастности суда не было представлено в данном ходатайстве. Это лишь, наверное, и в случае удовлетворения этого ходатайства адвокаты должны понимать о том, что судебное заседание будет начато заново. Поэтому мы считаем, что это сделано в связи с тем, чтобы заволокитить данный судебный процесс. Не знаю, для какой цели затягивается это заседание. Мы просили бы отклонить данное ходатайство. Ну, вернее, не вас, а председателя. Я тоже поддерживаю мнение своего коллеги. Расцениваю данное ходатайство не иначе, как очередную попытку заволокитить этот процесс. Как вот сказал мой коллега Даур Федорович, процесс продолжается уже более года, это только судебное следствие. Вот, и на данном этапе очевидно, что у стороны защиты нет других аргументов, которые они могли представить в защиту интересов своих доверителей. Поэтому это очередная попытка заволокитить процесс. Что касается рассмотрения ходатайств, которые неоднократно поступали со стороны защиты, то считаю, что суд, соблюдая все принципы уголовного судопроизводства, рассматривает их. В частности, не вижу никаких нарушений. Состязательность сторон обеспечена в полной мере. Если даже, к примеру, брать тот случай, то ходатайство, которое было заявлено на прошлом или позапрошлом судебном заседании, на прошлом допросе в качестве специалистов или экспертов неких ученых из Российской Федерации, то для меня, например, я за себя буду говорить, суд разъяснил популярно, по какой причине недопустим этот допрос, что мнение, или как они там назывались, рецензии этих специалистов, это всего лишь мнение ученых, и они никак не могут быть допрошены в качестве свидетелей в данном судебном заседании, потому что те документы, которые подвергались здесь оглашению, те рецензии, они не несут в себе никакой доказательственной нагрузки, и, соответственно, эти лица никак не могут быть допрошены. Суд это популярно в своем определении разъяснил, и так далее, и также я отношусь
к другим. Да, это не нравится стороне защиты, это очевидно, но опять же, я исхожу из того, что процесс идет с соблюдением всех принципов уголовного судопроизводства, поэтому считаю, что очередное вот это заявление об отводе в составе суда – это попытка заволокить процесс. Участники процесса против удовлетворения данного же, естественно, против. Считаю, что обстоятельства, которые исключают участие коллегии судей, не представлены защитниками. Более того, на каждое ходатайство коллегия судей выносит мотивированное определение. Соответственно, говорить о беспристрастности ни в коем случае, о пристрастности суда ни в коем случае нельзя. Считаю, что данное ходатайство, данное заявление не подлежит удовлетворению. Но это, естественно, уже председатель будет Верховного суда рассматривать. Все высказались по ходатайству заявленному? Коллегия, совещаясь на месте, выслушав мнение участников процесса на заявленное ходатайство об отводе состава суда, определила: в соответствии с частью 4 статьи 65 Уголовно-процессуального кодекса вопрос об отводе, заявленном всему рассматривающему уголовное дело составу суда по первой инстанции, разрешается председателем соответствующего суда или его заместителями без извещения сторон и без удаления в совещательную комнату не позднее следующего рабочего дня со дня его заявления. В связи с чем дело слушанием откладывается на 22 июня 2023 года в 10 часов. Судебное заседание по делу закрыто.